Диана была сиротой, так как когда заболела ее мать, бабушке пришлось отправить девочку в детдом. Бабушка Дианы, Ульяна, прекрасно понимала, что условия там будут тяжелыми для внучки, но она сделала это жертвенное решение, чтобы попытаться спасти жизнь своей дочери, у которой обнаружили рак. Ульяна отчаянно пыталась помочь своей дочери, но столкнулась с огромными расходами, связанными с лечением рака. Ульяна продала свою квартиру в центре, чтобы оплатить лечение. Переехав в скромное жилье на окраине, она снова столкнулась с проблемой, некому было оставить Диану. Девочка стала капризной и своенравной, обзывала взрослых и устраивала истерики. Как-то раз, когда Диане не понравилась еда, приготовленная бабушкой, она ударила Ульяну сковородой. Крив ответ на это, Ульяна решительно постучала по столу и икнула внучке, что так дальше продолжаться не может. На следующий день Ульяна начала собирать документы для оформления в детдом. Когда пришли за Дианой, она плакала, а Ульяна, просит прощения, обещала часто навещать ее. Однако вскоре дочь Ульяны умерла, и она, поглощенная уходом за ней, забыла о внучке. Умерла любимая дочь, и Ульяна осталась совсем одна, на некоторое время не помня о существовании Дианы. С разбитым сердцем и зная горечь детдома на собственном опыте, Ульяна посетила внучки в детдома. Бабушка разозлилась, увидев состояние внучки. Диана выглядела исхудавшей, ее лицо и тело покрылись слоем грязи. Белокурые волосы девочки были обриты на лысо, что вызвало гнев Ульяны. Она немедленно отправилась к директору детдома и, громко возмущаясь, потребовала объяснений по поводу условий содержания детей. Угроза жалобы в прокуратуру заставила директора пойти на уступки, и он разрешил Ульяне забирать Диану домой на выходные. Дома Диана старалась произвести на бабушку хорошее впечатление, убиралась, помогала по хозяйству. Вечером того же дня она обняла Ульяну, слезами на глазах умоляя забрать ее домой навсегда. Ульяна, несмотря на свои слезы, не могла дать такого обещания, так как недавно узнала о своих серьезных проблемах с сердцем, усугубившихся из-за длительного ухода за умирающей дочерью. Через несколько дней Ульяна вернула Диану обратно в детдом. Девочка несколько раз пыталась сбежать, но ее каждый раз возвращали обратно. После выпуска из детдома Диана приехала к бабушке, но вскоре решила вернуться в город, где она когда-то жила с мамой. Устроившись швеей на фабрику, девушка получила место в общежитии. Жизнь в общежитии была полна испытаний, бесконечные ссоры за горелки на кухне, холодный душ, вечерние драки и тараканы, которых невозможно было избавиться. Несмотря на трудности, Диана привлекала внимание многих мужчин, ведь она, будучи сиротой, получала пенсию. Ее потенциальные женихи были не столько заинтересованы в ней, сколько в ее статусе. После смерти Ульяны Диана почувствовала себя совершенно одинокой. Каждый день становился испытанием, но жизнь продолжалась, и она старалась приспособиться к нелегким условиям своего существования в этом городе. Убита горем, она начала соглашаться на предложение выпить и поболтать о жизни. Тогда в ее жизни появился Иван, беспринципный и беззубый, который стал настойчиво угощать ее спиртным. Иван не работал и жил за счет своей матери, которая безуспешно пыталась устроить его на работу. Работать Иван не хотел и не собирался. Он быстро обосновался в комнате Дианы и начал систематически спаивать ее. Однажды, сильно выпив, Диана заперлась в туалете. Она уже перешла с пива на водку. Тот вечер ее сильно вывернуло от дешевой водки. Вокруг туалета собралось много народу. Соседи возмущались, но Диана ничего не могла поделать с собой. Когда она вышла, чуть не сбила с ног незнакомого молодого человека. Соседи гневно кричали ей вслед, недовольные тем, что она мешала им.
Диана прошла на кухню и тяжело уселась на стул. Голова кружилась, во рту был горький привкус. В кухню вошел тот самый парень, которого она стукнула дверью туалета. Он остановился рядом и некоторое время разглядывал ее. Он спросил, откуда она, и, узнав, что Диана из детдома, сказал, что и сам оттуда. Он предупредил, что она скоро умрет, если не перестанет пить. Диана молчала, тяжело дышала. Вдруг у нее начался эпилептический приступ. Когда она не пила, приступы были редкими, но с Иваном они стали частыми. Соседи привыкли игнорировать ее кратковременные приступы и просто обходили стороной. Незнакомец вызвал скорую помощь. Медики сообщили, куда ее отвезут, и парень поехал за ней. Диана была в плохом состоянии, в детдоме у нее был гепатит, а врачи говорили, что алкоголь убьет ее печень. Игорь, который вызвал скорую, посещал Диану каждый день. Тем временем Иван пришел в больницу в пьяном виде и всего один раз. Когда Диана вернулась, она велела Ивану собрать свои вещи. Он пытался все уладить выпивкой, но Игорь, присутствующий при разговоре, выхватил у него бутылку и выбросил ее в мусорное ведро. Игорю пришлось ускорить уход непонятливого Ивана, который не желал покидать квартиру. Оставшись наедине с Дианой, Игорь поделился своей историей. Он оказался в детдоме с самого раннего детства. Всю жизнь Игорь пытался найти своих родителей, и когда наконец нашел, отчим его матери жестко сообщил, что нагуленный сын ему не нужен. Это предательство бросило Игоря в глубокую депрессию, из которой он пытался выбраться, утопая в алкоголе. Игорь сказал Диане, что он прошел через такое же отчаяние и знает, что это. Он обещал ей помочь и сдержал свое слово. Со временем Диана перестала думать о выпивке. Они построили крепкую семью и воспитывают 2 прекрасных детей, находя поддержку и любовь друг в